Здравствуйте, меня зовут Кайска, фамилия Малехон. Я приехал из страны Баско, из региона, который находится на севере Испании. Я учусь в Московском государственном университете на филологическом факультете. Я изучаю русский язык, английский язык и практику перевода. А сейчас я спою баскую песню для вас. Эта песня называется «Шальвадорен Эльотса». Эта песня о трудной жизни крестьянина. Есть автор, автор этой песни, но эта песня стала народной. И все баски знают эту песню. Я спою эту песню акапелла. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, sentimentuz josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Nunako, zein larretan, ure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nun ako, zein larretan, ure peleko hartzaina. Mendie galetan gora, horitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Благодарю за внимание. До свидания.